Женские сборные уже создаются, уже есть первые результаты. Наша э, молодежная сборная Ю-19 девочки уже прошли квалификацию и не участвуют в чемпионате мира в Варшаве в 2014 году. То есть, как бы сейчас идет проба, и мы выбираем игроков, смотрим, кто где появился на территории Украины. Талантливая девчонка. В общем-то, идет такая работа. Ну, скажем... Очень большая специфика. Не все хотят заниматься девочками. Не понимаю, почему. Расскажите, как вы умеете выискивать инициативных лидеров и ставить потом их великолепными тренерами таких команд, которые сейчас мы видели на поле? Ну, проблема с лидерами везде будет. То есть, как бы лидеры быстро не появляются. Обычно это такие... Мы, мы смотрим на верность в или как другому делу. В принципе, не обязательно харизма, обязательно просто долго приходить. У меня тренируют даже бабушки. Вот я взял даже тренером бабушка. Она ходит, сына водит, внука, не, не сына, внука водит, водит. Я говорю, а вы не можете мне помочь? Она говорит, хорошо, и она ездит в поездки с младшими, и очень хорошо, здорово помогает. То есть, как бы, есть ребята, которые умеют хорошо играть, они а технари, но не умеют заниматься, там, шнурки, например, завязывать или что-то еще другое делать. То есть, ну, мы в разном, так скажем, таком спектре ищем тренеров. Как и среди игроков воспитываем, так и среди родителей.